с полным сохранением качества волос, в прямом смысле, отвалятся. Также намешаем 60 грамм. И я сегодня не буду работать один, сегодня Анечка будет мне помогать. Но вот представьте, как вы будете выдувать эти волоски. В самый момент, да, никаких каскадов мы резать не будем, потому что потом вот это вот шарик такой прикольный. Не вот так, а немножечко назад. Белоснежное полотно абсолютно снежного цвета совершенно не нужно. Ничего лишний раз ни с чем не соприкасается. Но эту, кстати, прядь единственное можно вот сюда вот так вот переложить. Будем делать еще эффект колорирования по достаточно простой, но очень-очень удобной схеме. Ох, красота! Густые, длинные. Жидкое золото или платина, или, не знаю, вкусно, вкусно. Класс. Обожаю такие волосы. Обожаю своих клиентов. Знакомьтесь. Это Ира, я Дима, вы на канале Папа Блонд, и сегодня мы делаем выход из техники, из AirTouch в Total. Поехали! Что мы будем сегодня делать? Нам нужно сделать выход в Total из техники. Красились мы примерно год назад, отросло у нас все достаточно мягко, сейчас мы все это по слоям быстренько нанесем блондорчиком, смешаем, выдержим и затонируем. Идем! Надеюсь, вы понимаете, что так делать нельзя категорически. Это самая большая ошибка, которую допускают многие мастера при выходе из любых технических окрашиваний, будь то мелирование, шатуш, AirTouch или любая сложная техника с работами в слоях или же в длине. Наша основная задача — сохранить все волоски. Видите? У нас в длине есть и темный, и светлый. Если мы возьмем прядь и полностью равномерно всю эту прядь обесцветим, то мы имеем риск отвала светлых волосков, в прямом смысле отвалятся. Недоосветлить наши темные и натуральные, потому что решим взять более щадящий продукт, пережженные кончики. В общем, ничего хорошего нам это не сулит. И поэтому сегодня я расскажу вам, как выйти из этой ситуации с полным сохранением качества волос. И еще с одним нюансом. Ира хочет подстричься, и подстричься достаточно коротко. Ну и как бы вы сделали, если клиент хочет подстричься? Отрезали и начали бы делить на слои. А нет, это вторая большая ошибка. Давайте посмотрим, что у нас может из этого получиться. Возьмем прядь, допустим, с середины затылочной зоны. Прочешем и посмотрим ее. Натуральный отросший корень, зона перехода. Перемешанные два цвета, это более короткий слой и более длинный слой практически полностью в блонде. Что будет, если вы сначала сделаете стрижку? Резать мы будем примерно по плечи? Ну да. Ну, примерно по плечи, то есть до этого уровня. Если мы срежем волоски здесь, то мы не сможем разделить наши слои. А если мы сначала возьмем, сдвинемся к тому моменту, где у нас заканчиваются наши темные волосинки, вот примерно здесь, продуем прядь. Отделим более светлую часть от более темной части. Понятное дело, что какие-то светлые волосины попадают у нас, слои имеют свойство перемешиваться, волоски могут подломаться, что-то может вырасти. Но тем не менее, более темный мы обесцвечиваем более сильным составом, а здесь мы просто дочищаем наш блонд самым мягким щадящим составом. Когда мы это все разделим, мы возьмем силиконовые резиночки, зафиксируем каждый хвост, опустим волоски, примерно срежем и уже по окончанию окрашивания выполним непосредственно полноценную стрижку. Запомнили? Еще раз. Берем прядь, оттягиваем, смотрим момент, где заканчиваются темные волоски, захват, продуваем, разделили на слои, зафиксировали и только после этого красим и после этого стрижем. Либо же фиксируем, отрезаем и докрашиваем. Вопросы есть? Пишите в комментариях. Нет? Тогда я думаю, это видео заслуживает лайка, потому что мы начинаем готовить нашу сегодняшнюю модель. А что значит готовить? Помыть, обработать волосы уходом, просушить и вытянуть, иначе вы не сможете обеспечить себе качественное и четкое разделение на слои. Когда Не растет, смотри туда. получается, вот эта часть прилизанная, вот отсюда они более-менее пушистые. Вот мне надо меня так подстричь, чтобы я была пушистая.
Пушистая. Ну, я не знаю, как это каскад или что, когда раз Смотри, первый самый момент, да, никаких каскадов мы резать не будем, потому что потом вот это вот шарик в длину перерастить нельзя. Ты сегодня хочешь себе не срез, а каскад, а завтра ты скажешь, а я хочу плотный, ровный, густой срез, такого не получится. Натуральные волосы, особенно мягкие, русые, стекловидные волосы, они имеют свойство ужирняться, утяжеляться и терять объем. Когда мы тебе все обесцветим, обесцвечивать мы тебя будем от самого корня и делать минимальную растяжку на обесцвеченном блонде, у тебя вот эта часть, она автоматически будет приподнята. То есть вначале у тебя был объем после окрашивания, у тебя была перемешка двух текстур, были обесцвеченные волосы и были натуральные. И они держали немножко объем. А сейчас у тебя все натуральное. Естественно, что кожное сало, которое выделяется, оно по гладким натуральным волосам моментально быстро распределяется по длине. Ну, да, и получается, что ты вот моментально жирнишься. Да. Они с чистой головой, они вот сколько, 2 дня. Вот. А поскольку вот эти вот две блонды прекрасные, вот эти вот две блонды, да, обладательницы обесцвеченных волос, они скажут, что как только покрасишься, очень хорошо все держится, и объемчик, и форма, и все. А вот Кристина не даст соврать, что натуральные окрашенные волосы, они жирнятся, собака быстро. Мои даже неделю держатся. Держатся? Да. Мы сегодня, в общем, поняли, все в сборе, да? И я сегодня не буду работать один, сегодня Анечка будет мне помогать. А еще у нас день рождения в один день. Так что 2 барана под названием тельцы сегодня будут. Будем работать. Да, главное, чтобы не упорото. В общем, Аня начинает готовить Иру к окрашиванию, а я начинаю смешивать составы. Ищу, короче, новую банку блондмишного порошка своего. Говорю, Яна, где там банка стояла? Она такая, а вот там вот использованная, убери мне ее туда под шкаф. Я говорю, а зачем это? Я их собираю. Я говорю, что ты в них цветы выращивать собираешься? И вот это вот белый человек говорит, да нет, под гаечки, винтики, болтики. Так что... Ремонт, Дима, ремонт. У нее ремонт. Вы поняли. А вы для чего используете такие баночки? Я, кстати, тоже такой помешанный. Под косметику, кстати. А под вот эти банки, это ж вообще милейшее дело. Ты что, вот такие не собираешь? Собираю, я все Собираешь? собираю. Что собираешь? А я думаю, куда банки деваются? Я и собираю. Ты не в курсе, да? И, кстати, чем мы будем сегодня работать? Сегодня как раз-таки мы поработаем продуктом от Лонда. Это будет порошок Lightflex. Вы спрашивали, работаю я им или нет. Работаю, но крайне редко. Он достаточно агрессивен, и он хорошо работает на плотных, жестких волосах, которые требуют «оставь банку на место». На жестких волосах, которые могут хорошо сопротивляться воздействию внешней среды. Если же у вас волосы мягкие, очень тонкие или подвержены сильным повреждениям, тогда я вам не рекомендую данный порошок к использованию. И еще один нюанс. Шаг 2. Не зря я эту банку постоянно кручу в руках. Это завершающий продукт. Порошком обесцвечиваем, шагом 2 завершаем обесцвечивание. Я про это расскажу в процессе, но без вот этого, вот это лучше не использовать. Да, дорогая штучка, но очень эффективная. Итог нашего выбора. Как мы будем действовать? У нас будет использовано 3 продукта. У нас будет использован порошок от компании Blond.me, у нас будет использован порошок от Лонды Lightflex, а также у нас будет использован, возможно, но не точно, классический блондор от бренда Vella. Почему выбор сделан в такую, скажем так, сторону? Самые темные волоски, самые живые волоски, которым нужно максимально и хорошо обеспечить обесцвечивание, осветление, поднятие уровня тона мы будем использовать на бренде Лонда. Плотно, мощно, интенсивно подняли. Blond.me прекрасно поднимает даже на самых низких процентах, но является при этом все равно достаточно интенсивно-агрессивным продуктом. Лонда пойдет на длину, Blond.me у нас, скорее всего, пойдет на прикорневую зону, и Vella понадобится нам для подчищения кончиков. Мы его размешаем в концентрации 1 к 3, 1 к 4 и нанесем на самые поврежденные, самые светлые участки для того, чтобы убрать остатки старого пигмента и, естественно, подготовить волосы к дальнейшему окрашиванию. Каковы будут наши пропорции смешивания? Лонда 1 к 2, Blond.me 1 к 2 и Vella при необходимости 1 к 3 или, может быть, даже 1 к 4. В килограммовых форматах этот порошок продается в 2 пакетах в коробке. Но у меня есть баночка, как он продается по полкило. Пока мы израсходуем ее, а потом пересыпем остатки.
Не смешивайте состав сразу много. Используйте дозированно, потому что когда состав находится в миске, он начинает разбухать. Когда он сильно разбухает, он теряет свою интенсивность действия. Я думаю, что на такой густоте и длине по 60 грамм будет примерно для нас адекватным объемом. Блонд-ми также намешаем 60 грамм. Оксид налить можно, но не смешивать. Я же подожду, пока нам еще ту гриву надо будет просушить. Знаете, какую я ошибку только что допустил? Благо, я вспомнил вовремя. Любая банка порошка, которую вы вскрыли, сняли мембрану, достали со склада, ее обязательно надо встряхнуть. И желательно как можно интенсивнее. Ну, почувствуйте себя барменами. Че ты ржешь с меня? Все с меня ржут сегодня. Между прочим, у меня было 3 выходных. И не забыли, как я выгляжу. Да? Нет, Нет? нет. Порошки заготовлены. Пойдем посмотрим, что происходит на мойке. What you doing? What you doing? Эй, Арнольд! What you doing? Помните, мультик был такой? Была там одна Хельга. Господи, зачем я палю свой возраст? Я тебя расстрою, тебе не 16. Прекрасненько. Вы на разик промыли или на 2? На 2. На 2? Замечательно. Обязательно необходимо прокондиционировать волосы. Если мы не нанесем достаточное количество кондиционирующего ухода, мы не сможем разделить слои. А слоями мы будем работать не ультратонкими. Это сейчас мы не AirTouch делаем, мы просто делаем разделение. И если волосы будут цеплючими, плотными, не выглаженными, ну вот представьте, как вы будете выдувать эти волоски. Я думаю, что вообще 2 фенами одновременно дуть придется. Сейчас сушить будем еще 2 фенами. А сушить тоже, да, правильно, 2 фенами. Обязательно. И сравним полголовы на Dyson и на GHD, да? Да. А вы видели ролик про сравнение Dyson и GHD? Как думаете, кто выиграл? Там может где-то ссылка или там, в общем, куда влепим, там и будет ссылка. Вот, а еще у меня сегодня, кстати, новый планшет. Попробуем. Вот такой вот планшетик от бренда Лонда мне придарили. Ну, как придарили? Ну, придарили. За большую покупку придарили. Ищите, кстати, официальных дистрибьюторов, ребят. Очень многие спрашивают, где брать, где покупать. Я всегда советую все-таки обратиться в первую очередь к официалам, потому что количество акций, подарочных пакетов, каких-то бонусов или спецпредложений у официального дистрибьютора всегда выше. Вперед! Интернет, londastudio.ru или londaprofessional.ru. Заходите, ищите вашего дистрибьютора и пользуйтесь всеми благами. У меня сейчас такое жесткое ощущение дежавю было. Ира такая говорит, ну, как раз если мы будем делать ровный срез, а может тогда не так сильно стричься? Ну, просто не очень коротко. Ну, просто не очень коротко, Давай да? наоборот. А, да? А, ну давай. Давай. Между прочим, вот в таких случаях, как сегодня, я всегда прошу клиентов все-таки взять какую-нибудь домашнюю футболку или старые там какие-нибудь вещи, потому что, ну, тотальная работа с цветом, глобальная работа с цветом. И скажу больше, на мастер-классе, когда я был последний раз, девочка была специально, скажем так, в домашней футболке, которая вся стала вот примерно вот такая, и даже больше. Еще один нюанс. Мы приступаем к сушке, но перед этим мы обязательно должны нанести дополнительный уход. Здесь я использую, опять же, свой любимый спрей 04, спрей-маска от бренда Monet с кератином, с дополнительными кондиционирующими уходовыми компонентами, чтобы во время обесцвечивания волосы не так сильно травмировались. И это действие агрессивное, скажем так, от порошка, было нивелировано тем, что протеины, белки, которые порошок разрушает, были привнесены извне. Пускай сначала разрушает искусственные, а потом уже добирается до натуральных. Может, мне такой домой надо? Надо. Тебе надо. После обесцвечивания вообще всем такое домой надо. Нанесли. Хорошенечко все прожамкали и начали слышать, как начала отходить вода. Чешуйчатый слой волос закрывается. Среда более кислая, вода выталкивается, и прилегание кутикулы становится более плотным.
Волосы более гладкие, разделение на слои более точное. Приступайте, Анна Сергеевна. Вот сейчас сушу, и вот не могу вспомнить, сколько часов я Иру красил в прошлый раз. Но Ира сказала, что примерно до полуночи. Да? 14 тебе пришла, и где-то в 23:30 ты туда ушла. 14 человек пришел, а в 23:30 ушел. Ох. Я покрасила неделю. Аня покрасила неделю. А через неделю корни в первой зоне отросли, и надо было делать коррекцию. И так по кругу. Да, вечное окрашивание, вечный клиент. Помните, что я говорил? Сначала сушим, потом чешем. А чешем вот такой вот новой розовой расчесочкой от Фромар. Спасибо, Кристина, за расческу. Ну ладно, фиолетовая, розовая. Я думаю, что она будет на самом деле более насыщенно фиолетовая. Ну ладно. Мне покрась больше понравилось. Они разные. Да, Wet Brush это тоже очень крутая вещь. Но вот тут уже к чему ты больше привык, скажем так. У нас даже с Аней Wet Brush разные. У меня фиксированный, а у нее, смотрите, какая прелесть. Пинь. Ой, прости. Вы, кстати, готовы, что сегодняшний ролик будет очень длинный? Потому что информации очень много, ровно как и волос. Поэтому, пока не забыли, там лайк, подписка, колокольчик, комментарий, репост, ну, что-нибудь такое. Вот. Но я думаю, что на первых порах можно еще маленькую паузу поставить, и себе там чайку, кофейку, попкорн, плюшки и всякое разное. Вы, самое главное, сразу вперед не продвигайтесь на одном месте и очень-очень-очень медленно вперед. Но вы узнали ее, это же она снималась в фильме «Звонок». Помните такая? Слушайте, я вчера такое кино классное посмотрел, называется «Темная башня». Вот если вы любите какую-то детскую фантастику и сказки, гляньте. Вот он такой прикольный. Не буду рассказывать, но сама суть, он про сверхъестественные и паранормальные способности, а у меня еще вот что есть. Да, и «Зачарованных» я вчера тоже посмотрел. Первые 2 серии первого сезона. Я понял, я полю свой возраст сегодня конкретно. Так. Ну вот, смотрите, год. Вот это год. И тонирование у нас было когда? Год назад. Ну, то есть, вот как покрасились, ни тебе дополнительных тонирований, ни каких-то там тонирующих масок, иногда фиолетовый шампунь, и очень все прилично. Но Total рулит, Total рулит. Сейчас мы возьмем стимпот, наш любимый паровой утюжок, протянем волосики и начнем делать разделение. Сначала поделим на небольшие сектора или на большие сектора. Да поделим на 4 секции, я думаю, просто крест-накрест. И будем слоями разделять волосы на темные и светлые. А вы, кстати, знаете, да, что у меня еще есть ТикТок, где мы тоже выкладываем небольшие коротенькие видосики. И одно видео там набрало дикое количество просмотров и еще более дикое количество комментариев по поводу моего ногтя. Какая его сглазила? Мне так интересно. Вы знаете, как дико неудобно пальцем делить проборы? Вот хоть бери и делай наращивание. Вот воплей будет, если я сейчас наращу себе мизинец. Еще больше от моего натурального, точнее, еще больше, чем от моего натурального ногтя. Концы я прорабатываю чуть более интенсивно, потому что мне их абсолютно не жалко, мы их все отрежем. По-моему, она уже задумывается. Надо купить такой утюжок, как сегодня.
В общем, облом сегодняшним роликом. Ира пошла за стимподом, и ей нафиг не нужен блонд. Знаете, вот последний раз мы все лицезреем сие создание моих рук. Очень красиво. Да. У тебя последний раз на подумать. В общем, вы поняли, чтобы человек отвалил от вас со сложным окрашиванием или с желанием переделать что-то глобально, подарите ему стимпод или просто уложите его на стимпод, потому что такой глянец, который обеспечивает этот паровой утюжок. Слушайте, мне сегодня должны приплачивать. Я сегодня тут бренды рекламирую, стимпод рекламирую, расчески рекламирую. А все на личном опыте. Мне не жалко. Но могли бы в подарок, не знаю, производители прислать что-нибудь. Кстати, вот это вот все, это, можно сказать, ничего. Вы видели объем, вы видели длину. А по поводу объема, давайте просто замотаю жгут. Почему я сегодня с воронежским акцентом разговариваю? Просто в 2 пальца. А если так, то ух! Мы подготовили волосы, а теперь нам нужно выбрать такую вещь, как процент окислителя. Мы определились с составами, с которыми будем работать, но нам нужно знать, на каком проценте. Для этого есть прекрасный, и уникальный, и удобный, и проверенный годами способ. Тест-прядь называется. Буквально позавчера Аня сделала для Иры тест-прядку, и мы поняли, что на 4% порошок от Лонды идеально прекрасно все выбеливает, при этом при прочих равных Вела не дотянула. Блонд-Ми очень неплохо все почистил на 2%, и поэтому у нас есть готовые пропорции Лонда 1 к 2 на 4%, Блонд-Ми 1 к 2 на 2%, и Вела, если необходимо, подчеркиваю, если будет необходимо где-то дочистить самые кончики, на 1,9%, 1 к 3, либо же даже 1 к 4. После всех наших шуток по поводу того, что оставить или не оставить, решили все-таки перекрашиваться. Хотя до последней минуты терзали смутные сомнения. Начинаем с разделения. Для того, чтобы нам было удобно работать, нам нужно на элементарные, но абсолютно логичные зоны разделить нашу чудесную голову. Вертикальный пробор и пробор от уха до уха через наивысшую точку головы. Можно увести чуть-чуть за ухо. Не вот так, а немножечко назад. Для того, чтобы секция была просто чуть более удобная для дальнейшей работы, для дальнейшего окрашивания. Сначала закрепим зажимами, снизу горизонтальными проборами, потому что здесь у нас никаких дальнейших границ, естественно, не будет. Не будем брать супертонкие сектора, потому что мы тогда это будем набирать до второго пришествия. Подготовим силиконовые резиночки, которыми будем разделять, точнее фиксировать наши разделенные пряди. Чтобы все было красиво, резиночки тоже приготовили цветные и красивые. Итак, берем прядь, смотрим, где у нас находятся темные волоски и светлые. Поскольку это краевая, у краевых зон есть такая проблема, как обламывание кончиков. И здесь длина могла за год, конечно, поломаться. Мы стриглись вообще за год хоть раз? Нет. Да я не была. Ну, короче, не была Ира у меня. Захватили примерно там, где у нас закончились темные волоски. Продули. Видите, насколько лучше продуваются волосы после того, как мы их промыли, обработали кондиционирующими средствами и уходами и вытянули, чем когда мы это делали в самом начале. Темный, светлый. Можно сделать следующий момент. Заколоть и одеть резиночку. Вот сразу видно, да, что человек не плетун вообще ни разу. Красить я умею, а вот плести это не мое. Разделили. Берем следующую прядь.
И так перебираем сразу всю голову. Если мы не переберем всю голову сразу, то мы потеряем огромное количество времени при нанесении. А у нас этого времени, к сожалению, нет. Состав работает независимо от того, разделили мы голову или нет. Нанесли, он начал работать. Поэтому нам нужно все это сделать предельно быстро. Продули. Видим, что у нас немножко темных осталось. Смещаемся по пряди дальше. И продуваем еще раз. Блонд остался. Поднимаем наверх. Фиксируем. Зажимов, как всегда, не хватает. Зажимов много не бывает. И смотрим, что у нас есть. Видите, у нас еще есть блонд. Здесь нет, здесь есть. Отделяем то, где блонда практически нет. Перехватываем прядь и продуваем ее повторно. Блонд. Опять поднимаем наверх. Зажимы. О, мои зажимы. Зажим — это очень странный предмет. Он, если есть... Причем у меня моих нет, у меня только твои. Один мой из 10. Они все твои. Ну да. Смотрим. Опять видим блонд. Опять перехватываем. Очень длительное и нудное разделение. Но потом вы сами себе скажете огромное спасибо за это. Это уже практически темный. Опять берем резиночку. На 2 раза ее. Ух. В каком это фильме было? Ух. Служебный романе, по-моему, да? Ахиджакова. Ух. Так, 3-й раз свалился, окей. Ну сейчас прям ты вообще... Ну да, что-то служебный роман сильно круто. Сейчас прям вообще, да. Нет, внуков у меня нет. А жаль. А жаль, наверное. Эротическое окрашивание. Да. Обязательно прочешите прядь. Иван, тебя запалит. Забанят? За дыхание? Ой, вчера была такая тоже фраза в этом фильме «Темная башня». Не дыши. И человек переставал дышать и умирал. Смотрим. Есть немножко темного, нужно продуть еще. Мы сегодня красимся. Вон, сфотографируй этого чудо-человека и еще одного чудо-человека. Это лучший бровист города, а это лучший художник по тканям, дизайнер. Офигенные работы делает. Вы бы видели, какие она сделала Дианке джинсы. Лена, она просто космос, она на них Бэмби вырисовала, он прям как живой. Видите, я немножко оттягиваю прядь по направлению стрижки и выдуваю самые-самые остатки темненьких волосков. Вот они. Получили практически чистый блонд. Край пряди темный тоже убираем. Нам нужно изолировать только самые светлые волоски, которые мы будем как раз-таки дочищать на самых-самых слабых процентах и самых щадящих составах. Так. Прочесываем, опять смотрим. Конечно, видим много блонда. Ну и уже в ранее известной вам технике продолжаем дуть. И дуть неоднократно. Вы могли видеть такой метод разделения волос, когда один слой мы выдуваем вверх, другой выдуваем вниз, их соединяем и типа ускоряем себе работу. Так, я знаю, любит работать Вероника Кравченко. Она классный мастер, все замечательно, да, она очень технична, но в данном случае нам это не совсем подходит. Не совсем подходит нам почему? Нам не нужны толстые слои. Вот такие прядки мы наберем достаточно быстро, но более тонкая прядь обеспечит нам более чистое обесцвечивание, а нам нужно получить Total Blonde, без желтого, без рыжего и
предельно мягко и ровно. Вот что такое год не стричься. Вот какая-то прядь полетела. А знаете, почему полетела? Потому что Ира нам призналась, что она высушивала волосы полностью, а потом начинала их прочесывать. И там, где образовывались небольшие узелки, она их срывала. Это, кстати, вторая большая ошибка по уходу за волосами в домашних условиях. Нельзя полностью на 100% высушить волосы, не расчесанные, а потом пытаться их отдирать. Потому что волосок заламывается, зафиксировался, засох вот в этом вот изломе, вы его дернули, и он уже сухой, надломился, и все. А на влажных, слегка влажных и обработанных волосах таких проблем нет. Но опять же, мы это все отрежем. Вот, кстати, вот этот вот момент с поломавшимися кончиками на самой-самой большой длине, это тот самый показатель, который говорит о том, что моя первая фраза о том, что сначала выдуваем и только после этого стрижем, является абсолютно правильной. Если бы мы отрезали все волосы, мы бы просто их не смогли разделить на слои. Он жив? Качественная техника. И все, и все. Вот, все. Вот сейчас уже можно сказать, что практически не осталось у нас блонда. Каким-то процентом волосков, конечно, нам придется пожертвовать. И это естественно, и все мы здравомыслящие люди, все мы понимаем, что сохранить все 100% у нас не получится. Но мы стремимся. И поэтому даже еще несколько волосин я спасу. Смотрите, ребят, мы уже больше часа занимаемся разделением головы на пряди. Мы работаем в 4 руки с 2 сторон, и при этом нас занимает такое огромное количество времени. Но давайте я вам объясню, почему лучше сделать так, а не работать сразу попрядно. Смотрите, мы разделили голову на слои, на ряды, разделили на светлые и на темные. У нас уже с вами готовое разделение. Мы будем брать состав и быстро его наносить. А теперь представьте себе ситуацию. Вам нужно каждую прядочку вот так вот, как Аня или как я, стоять, продувать, разделять, наносить. Потом доставать следующую прядь, опять разделять, наносить. Что от этого может быть? Во-первых, передержка состава. Во-вторых, фольга может просто банально поехать, потому что вы дуете достаточно мощным потоком воздуха. Кроме этого, у вас будет необходимость постоянно бегать, что-то смывать, домывать, у вас перепутаются все волосы. Или же сейчас, когда мы сделали заготовку, взяли и за полчаса, ну может быть за 40 минут, нанесли всю голову именно составом тем, которым нужно. Мы будем видеть каждую прядь, мы будем видеть каждый кончик, состояние, длину, цвет, текстуру. Мы все сможем сделать максимально легко, быстро и просто. Поэтому в данном случае вот такая вот длительная, кропотливая работа является экономией вашего времени, а не дополнительно затраченным временем впустую. Но, естественно, как вы могли увидеть, у нас не происходит совершенно идеального, стопроцентно идеально чистого и безупречного разделения на слои, потому что, во-первых, прошел год, естественно, какие-то волоски поломались, какие-то выросли дополнительно, слои немного перемешались, но Ира сказала, что она хочет себе мультитональный блонд, поэтому мы, оказывается, сегодня, кроме того, что будем делать тотал, будем делать еще и эффект колорирования по достаточно простой, но очень-очень удобной схеме. Там все предельно просто относительно того, что мы вытворяем. Вот, я думаю, что от меня хотят? Прядку хотят забрать. Вот, и это тоже вы все увидите. А у нас осталось совсем чуть-чуть, и мы идем замешивать состав. Расскажу чем, расскажу как и на каких процентах, еще раз проговорю. Помните, только что я вам сказал, что мы будем резать попрядно. Как мы это делаем? Какую длину мы хотим оставить? Уже чуть-чуть или где-то вот так, да?
Да-да-да. Замечательно. Просто срежем самый кончик и будем ориентироваться по вот этой пряди. Мы будем снимать резиночку, примерно по этой длине отрезать прядь, наносить ее на планшете на фольгу, потом скидывать блондинистую прядь, ту, в которой у нас остался блонд и прикорневой, отросший участок, и идти попрядно. В общем, сейчас все увидите. Отступаем от корня примерно 1,5-2 сантиметра. И просто закрываем, но не запечатываем. Тут поступило рационализаторское предложение от Анны Сергеевны, потому что один мозг хорошо, а два это еще лучше. А когда эти два мозга, как я говорю, родились в один день, мы все-таки сделаем вот так, вот так, вот так, Не, еще чуть-чуть покажу. вот так, Да. вот так. Ну хорошо, раз вот так выравнивайся. Голова чуть-чуть вперед. И прям так. Хрясь! Тыры-тыры, хвостик. Ребят, хвостик. Ну ладно, но не попрядно. Хотел попрядно делать, а у нас будет вот так. Дубль 2. Слушайте, прям как в американских вот этих всех красивых видосах, где сначала все отрубил, потом отблондировал. Ой, бойся, у нас теперь твои волосы. Будем куклу Вуду делать. Вы, главное, это тетеньки не отдавайте. Не отдадим. Чирк. И чирк. Если вам удобно работать руками и без планшета, вы можете работать руками. Планшет здесь не принципиален, тут дело, так скажем, вкуса и личных предпочтений. Кому удобно – планшет, кому неудобно – руки. Отодвинули. Видите, для чего нужна была резиночка? У нас сразу чистенькая, готовая прядь. О, да, сделай мне больно. Сняли. Взяли. Можно работать и на руках, на весу. И промазывать прядь в руках. В общем, свобода выбора. Никаких ограничений. Только полет фантазий и грамотно выстроенный процесс работы. Кстати, здесь можно также использовать кисть с расческой. Кому-то это нравится больше, потому что вы можете сразу прочесать волосы для лучшего распределения. Поскольку у нас здесь нет проблемы открыть прядь и проверить состояние нашего фона осветления, нашего цвета и всего прочего, я сильно на эту тему не заморачиваюсь. Потому что проверять, донаносить, возможно, где-то эмульгировать еще раз придется неоднократно. Поэтому, опять же, метод нанесения выбирайте такой, какой удобен исключительно вам. Самое главное, чтобы более или менее равномерная частота у вас соблюдалась. Понятно, говорить о какой-то супер идеальной частоте, как это делается в AirTouch, конечно, не приходится. Здесь мы работаем исключительно плотным нанесением и быстро. Для чего промазывать фольгу снизу? Прядь у нас не очень тонкая, и если вы ее положите на сухую фольгу, то вероятность того, что нижний слой у вас окажется не прокрашенным, очень велика. Состав не жалеем вообще нисколько. Состава должно быть очень много. Могу сказать честно, что на такую длину должна уйти у нас, в принципе, банка порошка. То есть где-то 400-500 грамм в пропорции 1 к 2 на 4%. А то потом скажете, что я не назвал процент окислителя. Я всегда называю проценты. И формулы, и все прочее.
А если вдруг где-то вы не заметили, ребятки, гляньте, пожалуйста, в комментариях. Вас очень много, 43 тысячи. Я каждый раз открываю свой YouTube канал и понимаю, что у вас больше и больше и больше и больше. А вы помните, да, что на 50 тысячах мы будем делать с вами большой стрим с ответами на ваши вопросы, с рассказами про всякие новости. Ну и, конечно же, на этом стриме я вам еще одну новость расскажу. Вы будете свидетелями кое-чего, создания, так сказать, кое-чего. Вы поучаствуете в создании кое-чего. Но это все только на 50 тысячах. Пока секреты не раскрываю заранее. К вопросу о том, как удобнее, вот мне на более узких прядях стало удобнее работать на руках. Я перешел на окрашивание пряди руками, без планшета. Ане пока удобно делать с планшетом, она делает с планшетом. Поэтому здесь никаких ограничений нет. Делайте так, как вам удобно. Кстати, есть очень хороший способ сделать так, чтобы клиенту было не больно. Коньячка 150. Ну, я хотел сказать винишко, сотка. Я сразу спалилась. Но, между прочим, был у меня случай, когда я девочку спасал от ужасно нарощенных волос, которые зачем-то ей проклеили каким-то резиновым клеем. Бедняжка терпела до 3 утра, но в 3 утра она начала выть просто волком. В нее была влита бутылка винища, и боль прошла. И, В глазах появился. и наращивание было снято, да. Юлька, если видишь, привет, очень скучаю по тебе. А так, кроме шуток, да, и в ночь мы тоже работали. Было дело. Но это был год 2011. Только еще, так сказать, начало моей бурной деятельности. Вот, то, о чем я говорил. Видите, длины фольги хватает для длины пряди. И поэтому у вас получается удобно, красиво, чисто все это нанести и закрыть. И не нужно никаких колечек навивать. Переходим на височно-боковые зоны. Делаем все ровно то же самое. Помните, я вам говорил, что первые 40 секунд прядь можно без проблем прочесывать, потому что состав еще не успел ее перевести в щелочной pH и не успел раскрыть кутикулярный слой. Поэтому нанесли, прочесали, распределили, запаковали и оставили. Бум. Не забывайте вытирать руки, когда берете следующую прядь, потому что здесь есть осветленные волосы, которые не должны соприкасаться с настолько интенсивным осветлением, которое мы применяем для практически не обесцвеченных волос. А я 2 пряди решил за раз покрасить. Не прокатит. Не прокатит. Выделяем прядочку. Аккуратненько закалываем. Разделяем ее на темный слой в резиночке и на светлый. Светлый докалываем также вверх. Это к темному. Ага. Резиночку потянули, но не стягивается, значит можно срезать. Благо силиконовые резинки режутся за секунду. Поправили. Взяли составчик, нанесли. Сразу прочесали. Помните, да, я говорил, что 40 секунд можно прочесывать прядь, потому что за 40 секунд состав еще не успевает перевести волос из нейтрального pH в щелочной, не успевает раскрыть кутикулярный слой, и повреждений мы волосам не наносим. Берем фольгу, подкладываем, вытираем, закрываем и наш светленький слой подкалываем снизу.
Ну вот и смотрите, как быстро мы переходим к каждой следующей пряди. Мы фактически уже набрали всю голову, это заняло не более получаса. И представьте, если бы мы это делали вот каждую прядь. У нас бы получилось, что вот 2 часа разделения, плюс еще нанесение, то есть, ну, порядка 3 часов вышел бы набор. Ну, далеко не самая перспективная, радужная, точнее, не самая радужная перспектива. Потому что к моменту набора середины головы у нас бы уже первые пряди начали бы гореть. А нам ничего нельзя гореть. У нас хоть волос и много, но терять их как-то не хочется. Да? Все нужны. Все нужны. И еще раз хочу повториться по поводу порошка Lightplex. Ребят, если вы все-таки выбрали этот продукт себе в работу, я вам настоятельно рекомендую взять шаг номер 2. Да, он дорогой, он стоит 3 с лишним тысячи, но он того стоит. Он на самом деле защищает волосы после обесцвечивания. Он на самом деле улучшает их структуру. Потому что плексовая система, которая находится внутри этого порошка, она именно активизируется шагом номер 2. Ну а в дальнейшем для клиента домой рекомендовано еще взять шаг номер 3. Вон он, кстати, стоит у меня даже в работе. Бутылочка такая, баночка. Вот. Он позволяет поддержать эффект восстановления структуры волоса, то есть именно эффект от плекса уже в домашних условиях. Продолжаем сыпать порошок в больших количествах. Третий 60 грамм. Третий 120 грамм оксида 4%. Работаем по весам, соблюдаем концентрацию. Могу сказать одно, если вы смешаете продукт, допустим, 1 к 1,5, а не 1 к 2, вы получите еще больше интенсивности. Да, он не будет течь, он будет очень густенький, но в этом случае агрессия на волосы будет еще выше. Кстати, а вы заметили, что мы одели второй пеньюар на Иру сзади, чтобы не испачкать, чтобы у нас наши волосики были в полной, скажем так, безопасности, чтобы мы их могли спокойно раскладывать, не заворачиваться и не заворачивать. И одежду сохранить. Хотя одежда у нас домашняя. Но тем не менее. Так, где? Что? Кто? Ну вот и смотрите, ребят. Мы открыли мою первую прядку. И что мы уже видим? У нас уже 8. И как только мы эту 8 увидели, нам нужно сразу передвигаться на окрашивание прикорневой зоны на блонде и окрашивание непосредственно самого корня. Потому что иначе мы потом получим неравномерный фон осветления. Поэтому пока Аня заканчивает первую сторону, я начинаю окрашивать промежутки и корни. Опа! А корни мы тоже будем, да, на них делать? Да, у нас везде низкий процент. От 2 до 4. Серединка у нас идет также на лонде. А вот дальше, чуть-чуть, как я вам и сказал, мы берем Blond Me на стык. Вот сюда. Следующая прядь. Открываем, смотрим. Там, где необходимо, делаем до нанесения. Просто раскрываем прядь. Так вот. Не прочесываем, а просто раскрываем. И донаносим. Чем ближе к спине, тем выше температура. Спина у нас выступает естественным обогревателем. И, конечно, первая прядь была чуть более светлая. Но уже пора двигаться далее. Раз. Да, особой аккуратности, конечно, здесь быть не может, но она здесь, по сути, и не нужна. Самое главное, не залазите составом вот сюда, на вот эти концы. Лонда ближе к корню. На переходе, там, где был стык, Blond Me, чуть-чуть растянутый. Как только это все промажем, корни нанесем на Blond Me. Если вы работаете без ассистента, то работайте тогда секторами. Не старайтесь сразу набирать всю голову. Возьмите один сегмент, сделайте его, потом второй, третий, четвертый и так далее. Не пытайтесь объять необъятное, потом, возможно, придется об этом жалеть.
Вы понимаете, как это бывает, да? То есть, когда ты и берешь себе помощника-ассистента, а ассистент берет себе еще суп-ассистента. Руку помощи. Типа того. Поэтому у нее, понимаете, все так гладенько, аккуратненько. Я тут один с этой фольгой вожусь. Я могу что-то подержать. Отдыхай, Ириш, отдыхай. Тебе еще долго сидеть у нас в кресле. Сейчас мы проходимся по всем секторам и переходим уже на корни сразу. Фишка в том, что в этом окрашивании у нас почти перерывчиков-то и не будет. Ну а что делать? Вариантов нет. Надо сделать. Мы, кстати, скоро закажем. А то, прикиньте, мой бедный оператор еле выжил прошлую съемку длинного ролика, под конец дня сказав, ну если бы хотя бы перекусить, было бы легче. А я вот, например, на работе не ем вообще, ну не люблю. Я с детства привык днем не есть. Я обычно ем дома. И для меня всегда казалось нонсенсом. Ну, не знаю, не растет как-то. Когда ешь один раз в сутки. Да. Вот. Там не... Я нет, не завтракаю. Завтрак у меня полчашки кофе, на больше я не успеваю. Вот. И поэтому поделитесь, вы едите на работе или нет, или так. Потом как-нибудь пишите в комментариях, рассказывайте про ваши трудовые будни, как вы их проводите в промежутках между клиентами, если они у вас есть. А если нет промежутков, то справляетесь ли вы на голодной диете? На меня, например, вообще это не действует. Ну, есть еда, хорошо, нет еды, ну и ладно. И видите, да, волосы чистые, в них состава нет, поэтому я их прочесываю. А то сейчас скажете, что я тут чешу окрашенные волосы. Нет, не чешу. У нас просто 4-я миска по 60 грамм, если вдруг кто не верил. И сейчас мы уже по 3-му разу пойдем перебирать. Начнем наносить корни непосредственно и дочищать длину. Ой, представляю, сколько сейчас будет комментариев, чистить длину, обесцвеченные волосы. Ну, клиент хочет. Человеку нужен тотал. Вы можете сказать, что это тотал? Это не тотал. Это в любом случае небольшой рельеф. Нам этот рельеф нужно предельно сгладить. А потом мы затонируем это все 12-м рядом. Спойлер. А что делать? Ну, не перематывайте, пожалуйста, ребят. И если есть возможность и время, когда реклама идет, не пропускайте сильно. Это максимальная поддержка каналу, потому что ни спонсорства, ни каких-то донатов я от вас не прошу, хотя, если честно, хотелось бы. Вот. Напишите, готовы ли быть спонсором канала, потому что для меня вообще попросить денег у людей – это проблема. Дали голову спеть. И, в общем, ребят, если есть возможность при просмотре рекламы, не пропускайте ее, это поможет каналу развиваться. Мне капнет небольшая копеечка, ну а если, конечно, у вас есть такое желание, я могу открыть спонсорство, и вы будете получать определенные маленькие бонусы от меня, ну а за чуть большую сумму спонсорства и большие бонусы. Кстати, по поводу лайв-канала. На лайв-канале, я думаю, что мы и проведем наш стрим на 50 тысячах подписчиков, ну и там вы будете участвовать в создании чего-то офигенного, нового и такого, чего вы еще не видели. Но об этом позже. А пока у нас корни. Короче, я со счета уже сбился. Я уже не знаю, какая это доза по счету. Но могу сказать, что чуть-чуть мы переиграли процесс, потому что все-таки волосы реагируют всегда индивидуально. И мы оставляем наш Blond Me на концы, а Лонда на 4%. Light Flex у нас идет в том числе и на корни. Поэтому на это обратите внимание. Очень часто бывают такие ситуации, когда мы переигрываем какой-то рецепт прямо непосредственно в процессе окрашивания. Потому что все мы люди, и схемы работают не всегда. И даже тест-прядь не всегда бывает идеальным показателем. И в нашем случае случилось именно так. То есть тест-прядь, которая находилась в середине головы, отработала чуть медленнее. И я подумал, что мы успеем, а мы не успеваем. Поэтому нам приходится выравнивать все скорости. Вы видите, как быстро и четко отрабатывают цвета? Как быстро, идеально все у нас прокрашивается. И чтобы у нас не получилось пересвеченных, скажем так, участков в середине, мы должны все это дело выровнять.
скажем так, синхронизировать. Даже дергая волосы, Ира уже терпит, она уже ничего не говорит. Засмирилась. Да, и если мы просто будем брать сейчас для окрашивания нашей прикорневой зоны какой-то супер мягкий осветляющий продукт, то мы просто не успеем дотянуть наше фоновое осветление до плюс-минус одинакового уровня глубины тона. Поэтому сейчас мы немножко подстягиваем фольгу и прокрашиваем все наши непрокрашенные участки. Фигуры высшего пилотажа продолжают исполняться. А я вам хотел показать еще один нюанс, почему очень удобно в данном случае не запаковывать конверт, а сделать просто складку. Мы стягиваем вниз, и нам ничего не мешает. У нас нету зажатых участков. У нас нету каких-то моментов, которые могут переломить, пережать волос и обеспечить где-то неравномерное прокрашивание. Поэтому мы вот так вот все быстренько, раз-два. Так, не снимаем руки Арнольда, потому что он не планировал. Сейчас перчатки мы ему выдадим. Ладно, так уж и быть. Убери палец. Вот. Человек помогает, его еще гоняют. Ну вот, но тем не менее прокрасим абсолютно все. Вот видите, да, как у нас здесь получается. У нас начинает расчищаться уже серединка. И сейчас мы еще пойдем на самых верхних прядях, на самых светлых прядях. Мы пройдемся Лондой Блондор на 1,9, 1 к 3. Кончики у нас будут Blonde Me на 2%, 1 к 2. Значит, ребят, смотрите, что мы делаем теперь. Мы снимаем фольгу, потому что у нас уже фактически фон осветления дошел до нужного нам уровня, но еще немножечко подержать можно. Сняв фольгу, мы охлаждаем наши волосы, мы тормозим нашу реакцию, и пока у нас идет уже остаточная вялотекущая реакция по, скажем так, темным бывшим слоям, сейчас мы обрабатываем наши светлые слои. Это у нас Blonde Me 2%. Очень мягко, очень медленно. Он нам это все дотянет, дочистит. Вот, и мы получим очень прикольную мультитональную основу. Почему мультитональную? Потому что там все равно присутствовали темные волоски. Мы не будем делать плоский блонд, поэтому нам, как у Оли Дементьевой, белоснежное полотно абсолютно снежного цвета совершенно не нужно. Мне кажется, за такой белый цвет меня Ира стукнет сильно, если я ее покрашу в бумажно-белый. Вот, сказала, стукнет. Вот, поэтому мы не будем делать супер белый, но сделаем, конечно, светлее. Уже руки, уже не кисти, уже все. Все умеют руками. Да. Соня, привет. Тот, кто это сказал, должен был понять. Кисточкой махать умеет каждый. Гениальная фраза. А ты попробуй руками размажь. А еще интересно, что мне мешает вытащить венчик из миски? Ох, ребятки, наша эпопея движется уже к своему экватору. Это, я думаю, будет правильным словом. Мы сейчас промазываем корни и моментально переходим на нанесение концов. В общем, даже нам вдвоем с половиной людям не супер легко и супер быстро дается такая работа, поэтому на таком объеме волос, а я вам показал, да, Ира, объем волос, даже не пытайтесь делать все сразу, потому что нам это удается крайне сложно, подчеркиваю. Вам это может быть практически непреодолимым условием для создания чистого блонда. Ой. И да, без фартука. А штаны не красятся. Я умная, не синтетическая, а майка, ну, она и так. Поэтому... Кеды тоже Синтетические. Слушайте, мы, походу, уже нанюхались аммиака. Надо пойти проветриться хоть на пару минут. Если вы за это видео не поставите лайк, я вообще ничего больше снимать не буду. Так, видите, мы промываем сейчас все. Промываем безумно интенсивно. Потому что нужно полностью вымыть состав из волос. После того, как все смоем, нанесем шаг номер 2 и оставим его на волосах для воздействия еще минимум минут на 20, а то и на 30. И нельзя его экономить.
совсем. От самых-самых корней. Обильно наносим, не жалеем и распределяем по кончикам. Это наш главный способ восстановить состояние волос после обесцвечивания. Кажется, что они сейчас такие оранжевые. На самом деле нет. Они не настолько оранжевые, насколько кажутся. Но подчищать мы их будем однозначно. С помощью того самого вызвавшего бурю обсуждений 12 ряда. Когда смываете состав локально, смотрите, чтобы вода не попадала на, скажем так, нанесенные участки, а смывайте только то, что вам нужно конкретно уже убрать. Потому что за счет воды вы можете реактивировать состав, и у вас реакция усилится, а волосы уже обесцвечены, они уже повреждены. А если вы на уже поврежденный волос нанесете усиленное обесцвечивание, я не буду рассказывать, что может получиться. Вы сами это знаете, понимаете. Надеюсь, главное, что не сталкивались. Ой, но могу честно признаться, что эта работа, наверное, одна из самых сложных работ за последние несколько месяцев, которые я делал в салоне. И, наверное, пока самая сложная для Ютуба. Вика в прошлом ролике про контуринг с AirTouch — это детский лепет. Просто ни о чем. Оставляй. Оставляем Ирочку доходить, так сказать, дотягиваться на мойке, потому что волосы у нас, видите, разложены. Ничего лишний раз ни с чем не соприкасается. Но эту, кстати, прядь единственная можно вот сюда вот так вот переложить. Вот. И даже вот эту прядку можно... А, нет, нельзя, видите? Чуть-чуть, да. Чуть-чуть еще она рыжит. Ее пока не открываем. То есть здесь капельку даем тепло. Еще минут на 15-20 максимум. А затылок уже восстанавливается. И вот кажется, да, что вот такой вот жуткий апельсиновый цвет. А если вот так вот подойти и прядочку раскрыть, то уже желтый, уже не апельсиновый. Сейчас мы смываем все, что у нас осталось недосмытое. Наносим вторую фазу, шаг номер 2, на только что смытые участки. И отправляем нашу Иришу ушать. Как сказал Артур, война войной, да, съемка съемкой, обед по расписанию. Ну, окей. Проведем время с пользой. Куда теперь смотреть? Просто отдыхай. Можешь не смотреть никуда. Можешь бутылочки поперебирать. И, в принципе, не скажешь даже, да, что мы тут 4 часа что-то там ковырялись. Ну так, намазали, осветлили, накормили. Разве что только спать не уложили. Эх. Ребят, синтетические штаны, это лайфхак, я вам серьезно. Смотрите, все, чистый. А тут арт-объект. С отметинкой на плече, да? Окей. Чумачечий дизайн. Бай Анна Чумакова. Башмаки тоже, кстати, синтетические. О. Рок-н-ролл? Да, кстати. Слушайте, фольги хватило практически сразу четко. Угу. Звук есть? Ну все, не прошло и рабочего дня, и в пропорции 1 к 2 окислитель 6%. То есть 120 грамм. Я по секрету всему свету, всему Ютубу. Наносим состав обильно. Красителя мы не жалеем. И все-таки бывает у меня, вы знаете, да, в процессе создания микса что-то хочется добавить. Все-таки немножечко я второе нанесение с легкой растяжкой, эмульгация состава до плюс-минус середины